Я думаю, что это не совсем правда, что это, скажем так, наклепы наших не совсем друзей. А погоджуюсь, погоджуюсь. Шева дуже умела. От у мене в Мелітополі було намного ярче. Це не просто твердження, це хештег. А, але я думаю, що ще вона унила, тому що зараз а, КВН і я а, учасник Вену, а ще я учасувала в філософії, а ще я хожу на ді науки, а мені не здається, що ще унила, тому що тут багато-багато всього. Просто а, студенти може, не такі активні, як хотілося. Якщо зробити грубе, бо на 1%. студентов-активистов. 25 тысяч студентов учатся, 1% 250 человек, делим на все факультеты, примерно 10-15 человек активистов факультета, к которым все сводится, абсолютно все, начиная от праздных, заканчивая мероприятиями. Есть часть студентов, которые диванная политота, которые только умеют выражать свое мнение, но как таковой ничего не сделали, и они убивают самооценку других студентов для дела ничего-либо. Вот. И есть студенты, так же самое, в основном это первый, второй курс, который самый активный, больше всего чего-то хочет делать, но после этого они перерастают немного как-то самоуправление и хотят уже чего-то для себя лично добиваться. Я считаю, что мне действительно не хватает здесь больше мероприятий. Хотелось бы как-то больше разукрасить нашу можно сказать, так унылую черную жизнь. И я бы, конечно, хотела предложить больше каких-то концертов или вычурнить. Безпеченики праздником, де б можна було зустрічати людей з другого факультета і також більше общаться з людьми з нашого потока. Ще вовнило це в принципі те, що частково ну, символізує події, які відбуваються у нас. В університеті загалом, можливо, це певна бюрократія, надмірна, навіть там важкість організувати щось, цінне з цим, постійно стикаємось раз. По-друге, це консервативність багатьох викладачів, насправді, які, ну, там, ставят себя как э, инициаторы всего нового, но на самом деле не такими. Некоторые мероприятия или там просто события, которые студенты сами для себя организовывают, не всегда интересуют других студентов, потому что у нас большой университет и очень много разных людей. Но, с другой стороны, конечно же, все мероприятия находят себе публику. Я сам знаю людей из очень многих вузов, и в принципе даже то, что у нас в Шеве считается унылым для других вузов, это просто какое-то невероятное достижение. Там студенческая активность, сплоченность. Ух ты, какая у вас классная модная шевка. Просто нам кажется, что этого недостаточно. Но это, в принципе, логично. Шевка наикращая.